Жизнь так устроена, что все течет, все меняется. Приходит новое, уходит старое, а иногда старое претерпевает интересные метаморфозы. Тут важно успеть стать свидетелем, не упустить момент. И вот сегодня с таким интересным видом мы с вами на Курском вокзале в Москве. Всем привет, с вами Макс, вы на канале Широко Шагая. И сегодня я приглашаю вас прогуляться от Курского вокзала до глубин станции Москва-Каланчевская. И вот прямо на Курском вокзале мы можем видеть интересную технику. Это, например, платформа для перевозки стрелочных переводов. Поскольку он очень широкий, переводится на площадке, расположенной под углом. Так он помещается в габарит. Дальше мы видим путеукладочный кран. Более того, он самоходный. У него есть свой орган управления тормозами для остановки. И модуль сопровождения. Новый вагон-бытовка. Кран сейчас находится в транспортном положении. Для работы вот эта рамка поворачивается вокруг своей оси. И вы видите, какая она широкая. Там проходит рельса, шпальная решетка. А вот и поезд. А для чего же, казалось бы, на современном вокзале путеукладочный кран? А все очень просто, господа. Мы с вами стали свидетелями интересного исторического момента. Дело в том, что с открытием МЦД-2 участок Москва-Каланчевская, Курский вокзал стал нуждаться в реконструкции. Заодно на Каланчевке решили приподнять мост, под которым не могли проезжать большегрузные автомобили. И сейчас горловина станции Москва-Пассажирская-Курская со стороны Москвы-Каланчевской выглядит как-то вот так. Итак, что же здесь происходит? Сейчас проходные пути стали тупиковыми. Проходными остались вот эти два пути. По ним сейчас и следуют поезда в так называемом реверсивном режиме. Да-да, от Курского вокзала до Каланчевки сейчас однопутный участок. И поезда следуют по очереди. Соответственно, блокировку разворачивают, один поезд проехал, освободил путь, едет другой. Так они через один и скачут. На этом участке пути парность поездов сильно сокращена. Остальные же следуют до Рижского вокзала и Курского, соответственно, где они и оборачиваются. Когда-то по вот этим вот путям, которые сейчас накиданы, не засыпаны щебнем, заезжал на посадку. А сейчас вот так вот. Вот тоже интересный момент. А вот этот голубой колодец и колонка – это остатки времен, когда Курский вокзал был очень сильно загружен пассажирскими поездами. К этому синему крану подсоединялся гибкий рукав и заправлял баки вагона водой. Вот здесь мы с вами отлично можем видеть, как двухпутный участок объединяется в однопутный. Так этот путь и пойдет до самой Москвы-Каланчевской. А рядышком производится реконструкция старого вагонного депо. А пойдем-ка с вами мы туда. Так. Стоп. Вот теперь даже самый бдительный ЧОП нас с вами не раскусит. Погнали. Очень заботливо здесь расположена лесенка. Самое главное смотреть по сторонам.
Такая вот большая высота песчаной подушки, которая будет здесь далее. А мы тем временем идем. Кстати, идем по интересным местам, прямо по строительной площадке. Да-да, давайте быстрее, пока за нами, как говорится, не выехали. Вот тоже интересный момент. Сейчас тут земля, объявлялка валяется. Прикольно. Уникальный момент, что этот путь является фактически тупиковым. Как вы думаете, как в него поезда попадают? Пишите в комментариях. А еще не забывайте подписываться на канал и ставить колокольчик. Впереди много всего интересного. Да хотя даже в этом видосе уже будет что-то прикольное. Есть такое понятие у вагонников, как островок безопасности. Это место, где они осматривают проходящие мимо поезда. Собственно, вот он так и выглядит, этот островок. А вот это, кстати, новая версия. Тут еще, по идее, должен стоять прожектор, который в темное время суток будет освещать проходящий поезд. Вот как-то так вот это выглядит. А это так называемая двусторонняя парковая связь. Можно с кем-то связаться, но не будем палиться. Итак, куда мы с вами пришли, зачем мы сюда зашли и что это вообще такое? А это, братцы, здание железнодорожного вагонного депо, построенное с 1906 по 1909 года. Это здание выполняло свои прямые функции вплоть до нулевых годов. Мелкий ремонт вагонов, даже я еще помню, мелким видел, здесь какие-то вагончики загоняли. По-моему, даже домкратов не было. Ну, что-то тут совсем по лайту делали. Поправьте в комментариях, если домкраты все-таки были. А сейчас это здание реконструируют после 2 десятков лет, как оно пребывало пристанищем для бомжей и неформалов. Собираются из него сделать какое-то типичное пространство, где будут кафешки, коворкинги, офисы, ну и прочее. В общем, ничего удивительного. Классическая переделка в современное лофт-пространство. Пойдем посмотрим, что там внутри. Ну вот, все здание в лесах. Оно и не удивительно. Удастся ли найти какие-нибудь перекрытия? Ребят, ну здесь остаются только стены кирпичные, оригинальные. На этом как бы все. Все остальное новое. Вон там уже стены бетонные заливают навье. Фактически это будет совершенно новое здание. Остатки былой штукатурки нещадно удаляются. А вверху уже делают более современную надстройку. Вот так и уходит наследие. Знаете, перегон от Москвы, Курской до Каланчевки я хотел пройти сверху городом. Но мы тут так удачно оказались, что пойдемте-ка низом, ребята. Если уж начали рубиться, то давайте до конца. Да, братцы, когда-то, где я стою, проходили железнодорожные пути, по которым многие года ходили поезда. Сейчас все это находится в состоянии реконструкции. Перегон от Москвы Каланчевской до Курской был очень интересным. Представляете, тесная историческая московская застройка, а там в такой ложбинке идут 2 пути. Нередки были случаи, когда украинские проводники, а может и не только украинские, скорее всего, выбрасывали мусор прямо на зеленые откосы. И в итоге тут была такая помойка с 2 железнодорожными путями. Сейчас же происходит тотальная реновация. Посмотрите, какие бетонные заливки мощнейшие. А чтобы все это дело не обваливалось, земля, ее усиляли, вбивая вот такие вот металлические лотки. Вот такие вот они высокие. Удивительно, что решили не накрывать это все каким-то одним куполом и сделать на нем какое-то пространство, а здесь было бы что-то типа метро. Идея-то вроде бы прикольная, как бы земля дорогая, а тут парковая зона наклевывается, но, видимо, по каким-то рациональным соображениям решили этого не сделать. Все-таки я не строитель. А лотки это, ну потому что вот так вот они и выглядят, действительно лотки. Мы с вами двигаемся дальше в сторону Москвы-Каланчевской. Вот видно, какая техника работает. И посмотрите, насколько расширяют место для путей. Насколько я знаю, здесь будет 4-путный участок. Хотя как-то пока и не сказать.
здесь проводили еще интересную технологию. Видите, вот эти, ну, такие столбики как будто. Это бурили и заливали. То есть вот так вот все усилено. Вон видно арматура, элементы конструкции. И вот тут еще есть вот такие вот прикольные ходки. Может быть, по такому ходку мы отсюда и будем выбираться. В конце концов, что мы оказались здесь, нам уже с вами очень сильно повезло. Такие реконструкции, особенно в центре Москвы, они происходят, ну, далеко не каждое десятилетие. Идем дальше. Да, братцы, масштаб, конечно, просто поражает. Вот так вот внезапно сойти с платформы и оказаться на такой глобальной стройке дорогого стоит. Очень нам с вами повезло. Настолько глобальный проект в самом центре Москвы. Вплотную, ребята, прямо вплотную к жилым зданиям. Я помню еще, когда работал машинистом, проезжал и видел, как из окон выкидывали красные тряпки. Народ не хотел, чтобы вплотную у них под окнами проводились такие шумные, мощные работы. Может, кто-то опасался, что фундамент может повести. Здания старые, дома уже далеко не новые. Ну, все обошлось, все проходит хорошо. Так что мы идем дальше. Да, ребят, сигнальные жилеты рожи кирпичом просто решают. Самая стройка, самый эпицентр событий. Вообще отпад. Со всей этой стройплощадкой соседствуют туи, резные ворота, перегороженные кабелем. И тихий московский дворик. Вот, братцы, мы с вами дошли и до конца. Дальше уже идет мост и идут приготовления к установке второго моста. Посмотрите на эту технику. Это же офигеть. И это прямо в самом центре Москвы, площадь 3 вокзалов. А вон и Сталинка стоит. Вот такой вот диссонанс, ребят. Мосты исконно территория, ну, особо нежелательная к посещению. Поэтому с вами мы туда не пойдем. А пойдем искать выход с территории, ну, где-нибудь в другом месте. Экскаватор Липхер открытый. Смотрите, дизель такой, достаточно небольшой. 2 фильтра и огромный, ребята, просто гигантский радиатор. Это на охлаждайку. Парни, кто на нем работает, рассказали, тут еще есть масляный радиатор и радиатор кондиционера. Да-да, 21 век. Отпад. Ладно, пойдем дальше искать выход. Посмотрим, что получится. Там мы можем видеть ЧОПы. Ничего не подозревающие ЧОПы. Что бросается в глаза? Посторонним вход запрещен. Логично. Заборы, заборы, заборы. И проемы. Я хоть и разжирел, но надеюсь, получится. Погнали. Так, обязательно смотрим. Поезда нету. Опа! Все, пойдем, пойдем, пойдем. Ага, Балдрес. Или... Опа! Опа! Свобода. Да, и вот так вот, братцы, по мгновению ока мы оказываемся в Москве. Тихие дворики благополучного центра города. У Казанского вокзала нам повезло увидеть единственный оставшийся кусочек троллейбуса Москвы. От всего великолепия оставили только один маршрут, ну, фактически туристический. Друзья, ну вот, закинувшись доброй шаурмой, мы добрались до Каланчевки. Сейчас я стою на временном пешеходном мосту, который находится над стройкой.
На Википедии в статье про Москву-Каланчевскую самая свежая фотография, на момент записи, показывала стройку вот этой вот платформы. Сейчас эта платформа является основной для приема и отправления поездов. Ну и, собственно, единственной в этой горловине станции. А здесь мы с вами можем наблюдать установку опор под новые платформы. Здесь будут пересекаться два диаметра, второй и четвертый, ну или как-то так. Но самое интересное вот там вот это вот такое вот маленькое здание кирпичное. Кстати, здесь мы с вами видим, как однопутный участок вновь становится двухпутным. Направо в кривую уходит путь в сторону Нахабино, а с левой стороны приходит встречное направление на Подольск. А если быть точнее, это Императорский железнодорожный павильон. Его построили в 1896 году с одной лишь основной целью – принять коронационный поезд Николая II. Поэтому здание было построено с изысками. Однако планы изменились, и Николай II на него так и не прибыл. Вместо этого здания Николай II приехал на белорусский, ранее Брестский вокзал. Ну а здание это решили оставить и использовать для спецпоездов. Ну, какое-то время оно так и использовалось. Туда прибывали императорские поезда, поезда руководителей страны, каких-то важных чиновников. Ну а потом это стали простые билетные кассы, коими были до начала реконструкции этого участка. Справедливости ради, президентский, так называемый вокзал, находится здесь же на Каланчевке, неподалеку. Но по понятным причинам я его вам показывать не буду. Ну а мы с вами едем на следующую станцию, на Рижскую. Постоянно ее путаю, Рижская, Ржевская. Мы едем с вами на Рижскую, там мы выйдем и прогуляемся пешком до недавно закрытого депо ТЧ-1 Москва пассажирская Курская. А это, между прочим, старейшее депо. Обалдеть, ребят. Я сейчас проезжал, давно я не обращал внимания, а там вообще все пути в парке повыдергивали. То есть место, где до конфликта с Украиной было заставлено просто под завязку украинскими поездами. Да, после 2014 года стало, конечно, все не так радужно, но все равно всегда были поезда пассажирские. Всегда был движ в парке, то и дело, то маневры, то прицепки-отцепки. То вытаскивают на вокзал, то с вокзала притаскивают. Постоянно какой-то движ, проводники в резерв бегают. А сейчас просто все запустение, тотальный дестрой. Так это непривычно видеть. Пойдемте посмотрим на депо. Но сначала надеваем сигнальный жилет. Б значит безопасность. Но вот так гораздо лучше. Погнали. Как такового пешеходного перехода здесь нет, поэтому аккуратненько, внимательно. Погнали. Ну, нам сегодня с вами не привыкать. Та-та-та. Набивший оскомину звук отбойного молотка. Ну, здесь все осталось по-прежнему. Вот как пути лежали, так они и лежат. А дальше, нас встречает уже снятая рельсошпальная решетка. Ну, если быть точнее, элементы стрелочного перевода. Да, еще совсем недавно сажали цветы, следили за территорией, благоустраивали. А сейчас все. А вот эта вот стрелочная улочка на въезде в депо. Я помню, в свое время мне доводилось эти стрелки переводить. Когда-то я гонял сюда локомотивы с плотками. С плоткой называется несколько сцепленных локомотивов. Есть такой вид работы хозяйственная. И мне довелось гонять электровозы между тремя депо. Москва-3 с Ярославского вокзала, Москва сортировочная с Казанского и вот сюда в Москву Курскую
передавались там сплотки, часть надо отцепить, часть прицепить. Такая муторная на самом деле работа. График был отстойный, зарплата, ну давайте не будем о грустном. А вот еще очень нравятся такие места, уютные. Посмотрите, идет дорожка, растут сосенки, а там такая курилка в беседке. Ой, летом тут здорово. Годом открытия депо считается 1866, когда была сдана железная дорога от Москвы до Севастополя. Она-то и проходила через Тулу, Орел, Курск, Белгород. В 1933-1934 годах сюда пришли паровозы ФД. Для них построили отдельное здание для их обслуживания, которое через четверть века где-то стало обслуживать уже электровозы. А первый пассажирский поезд с электровозом прошел в 1957 году. Это был ВЛ-22. А это мы с вами видим пункт экипировки электровозов песком. С этой эстакады можно было зайти на крышу локомотива и от этих песочных бункеров, взяв рукава заправочные, они до сих пор висят, пополнить запасы песка на электровозе. Выглядит, конечно, инфернально, как будто пришельцы с другой галактики. Проблемы в депо начались в 2004 году, когда начали передавать плечи обслуживания в другие депо. С тех пор становилось все хуже, плечей отбирали все больше, штат локомотивных бригад сокращался, депо начало обслуживать и грузовые поезда, чего не было где-то с начала 20 века. А в августе 2021 года депо закрыли вовсе. Я езжу на работу как раз мимо, и уже давно я не вижу электровозы, которые стояли здесь. Сначала законсервированные, а потом и вовсе почти покинутые. Их передали в депо Ожерелье, а сам штат сотрудников передали в Москву сортировочную Рязанскую. То самое депо с Казанского вокзала. Что здесь будет дальше? Ну, я думаю, вопрос достаточно очевидный ответ имеет. Представляете, такие площади в центре Москвы. Наверняка все снесут и застроят. Поэтому мы сегодня с вами сюда и приехали. Ну вот цех, где ремонтировали электровозы. Изначально строилось в 1933-1934 годах для паровозов ФД. Ну, не думаю, что все так просто получится, но давайте попробуем. Ну, естественно. Что у нас там? Даже свет горит. Страшно! Аж жуть. Так, ну-ка, может здесь улыбнется удача? Не. Идем дальше. Да, вот оно. Ух, нифига себе. Вот это да! Неожиданно. Жесть. Эх, здесь пути выкорчевали. Здесь когда-то стояла очень известная, ну, опять же, в узких кругах, матрица из вагона Д2Т. Ну и последние чехи тоже отстаивались. Как же все меняется, вы посмотрите. Когда-то здесь была автопарковка и стоял электровоз-памятник, который сейчас перевезли на станцию Подмосковная. А это цех ПТО, где локомотивы проходили техобслуживание между поездками. Попробуем зайти туда, тем более там кто-то стоит. Здесь оказался последний пункт явки локомотивных бригад. Символично, раньше было ПТО. Ну-ка, попробуем, посмотрим, что у нас здесь. Господи, какой же красивый девичий виноград, ребят. Ага. Это цех ПТО. А там тепловоз без номера. Не, давайте-ка пойдем отсюда. Тут нам лучше не снимать. А вот и здание резерва проводников. Ну-ка, там еще что-то осталось. Холодильник. О, да. Оно еще осталось. Правда, выглядит не намного лучше, чем сама станция. Но зато есть вендинговый аппарат, что символично. Вот так вот. Да, уже тоже все раздестроено. Даже схабарить нечего.
Пойдем на станцию полюбуемся. Точнее, на ее остатки. А тут, ребята, русское поле экспериментов. Пути остались либо на вагонах, уже выкорчеванные, либо закатанные в переезд. Жестко. Вообще тотальный дестрой. Да, я помню еще, когда только-только машинистом устраивался на «Ласточке». Вот по этим самым путям проводилась экипировка поезда. Ну, приезжал слоник, воду откачивал, чистой водой заправляли. Уборка проводилась. А сейчас вот это вот все. Жесть, братцы. Здание уже тоже с погашенными окнами. И техника. Здесь тоже логично, что можно найти остатки былых времен. Колодцы для заправки водой. Вот этот вот люк открывался. Опа. И вон мы видим, куда можно было рукав присобачить. И вода, если открыть вот этот вентиль, начинала подаваться. Сейчас вместо былого великолепия снятые светофоры. Здрасте. А можно у вас поснимать компрессорную? А зачем? Пока ее не снесли. А если вы, наверное, не будете. Вы думаете? Да. Тут же вроде полстанции хотят пересносить. Причем здесь компрессорная тоже будет стрелки чистить, и базу воздуха. Тут что-то стрелок как раз незаметно. Ну, вот незаметно, вот сегодня, вы понимаете, комиссия была и проверяли воздух на юг и Так. на север на стрелке. А, то есть уже прям сегодня комиссия была? Да. То есть Да, не проверяли. все умерло? Нет, не все умерло. Ух И ты тем как. более вот это компрессор снабжает центральный участок воздуха. Угу. Да. Понятно. И, соответственно, там за стенку тоже. Да. А, Мы ну, качаем воздух. ну тогда ясно. Ну тогда, наверное, туда мне не надо. Спасибо. Нет, значит, нас никто не собирается. Угу. Ну, замечательно. Спасибо большое тогда. Всего доброго. Вот так вот, друзья. Не все фатально. Это хорошие новости. Может, и депо сносить не будут. Может, зря мы сюда сейчас приехали все это смотреть. Ну, коль приехали, пойдемте дальше. Круто. А вот, кстати, этот тупичок вел к электровозу-памятнику. Какой чувак забавный. А здесь когда-то восседал дежурный по станции и управлял движением по путям, которые сняли. Которые уже сняли. Да, друзья, к сожалению, полноценного сталка у нас сегодня не получилось, но зато мы побродили по стройке, пообщались с ЧОПами и узнали, что не все так мертво, как кажется. На этом я вам пожелаю всего доброго, спасибо, что досмотрели, ставьте лайки, подписывайтесь, впереди будет еще круче. Всем пока!